Так, это вот что за чудо природы такое? Береза стоит и оранжевый с нее сок отбежит, что ли? То ли получается железа много, что ли, в земле, что оно так лопнуто и вообще вот оранжевый прям. Ветрено, блин, натятые, наверное, от земли. Вот все оранжевое. Что это за чудеса такое? Ладно.